Меня слышно, да? Да, слышно. Угу. Радик Флюсович, совсем немного осталось до окончания приемной кампании. Расскажите, пожалуйста, сколько студентов в этом году ваш факультет готов принять на обучение и сколько заявок уже подали к вам на поступление? На сегодняшний день по состоянию на 30 число по 4 направлениям подготовки, напоминаю, природоустройство, водопользование, геодезия, строительство, природоохрана, обустройство территории, нам необходимо в университет на эти направления, бюджетные направления набрать порядка 90 человек и порядка где-то 30-40 человек в коммерческой основе. На данный момент подали порядка на все 4 направления подготовки общей сложности 240 абитуриентов. То есть это в целом на все направления подготовки. Если по отдельности рассмотреть, то порядка на одно место на данный момент приходится 2 студента, 2 абитуриента. Средний балл поступающих, которые сегодня подали на данный момент, составляет следующий. По землеустройству лидирует самый большой 198 баллов и порядка 180 по направлению природоохраны, обустройства территории и порядка 200 баллов строительства и геодезии. Угу. Дальше. Так, а какова география поступающих? Откуда к вам приезжают учиться? В основном нам приезжают из райцентров, районных центров, муниципальных районов. На сегодняшний день активно поступает нам. Пришли абитуриенты из Бурзянского района, Благоварского района, Балтачевского района, Бураевского района и в том числе городского округа город Уфа. Угу. Так, а чем занимаются геодезисты? Насколько профессии геодезиста сегодня перспективные и востребованные? Геодезисты из направления достаточно очень востребованные. Это профессия перспективная и нужная. Специалисты после окончания получают профессию маркшейдера. Они могут проложить дороги, трассы, фундамент закладывать, рельеф местности съемки делать, в трубопроводном строительстве могут участвовать и работать в перспективе. В производственно-технических отделах. ПТО, так называемое. Дальше. Так, ну, к нам добавляются участники. Я хотела бы еще раз напомнить, что сегодня у нас встреча с факультетом природопользования и строительства Аграрного университета. На наши вопросы отвечает декан факультета Мустафин Радик Флюсович. После общения с Радиком Флюсовичем мы подключимся со студенткой ФПС Анастасией Якимовой. Так, тут зрители эфира спрашивают, высокие ли баллы в этом году? Баллы достаточно, по сравнению с прошлым годом, на пару баллов ниже. Но не настолько ниже, что 150 баллов, 147 баллов, таких нет. Практически в основном 160 и выше баллов идут к нам. Угу. А правда ли, что геодезист – один из высокооплачиваемых профессий в строительстве? Так точно. Геодезия достаточно очень востребованное направление подготовки, где на сегодняшний день острая нехватка этих специалистов. Очень много возводится объекты, сооружений. Там нужны теодолиты, нивелиры, съемки проводить надо, геодезисты там нужны. Угу. Так, ну мы спросили только про геодезистов. Интересно узнать про землеустройство. Чем занимаются люди данной специальности? По направлению подготовки землеустройства ребята могут в ближайшем заниматься. Это аэрофотосъемки, картами, цифровыми материалами. Они могут работать в Росреестре, Бюро технической инвентаризации, земельных имущественных отношениях, Министерства земельных отношений, предприятиях, учреждениях, подразделениях. То есть связано с теми вопросами, проблемами, которые связаны разрешительной, оформительской документацией с землей. Угу. Так, вот у других факультетов мы узнали, что есть свои студенческие отряды, допустим, хлеборобы, отряд сервисной работы и так далее, в составе которых студент может в летнее время заработать деньги и получить некий опыт. Есть ли на вашем факультете какой-нибудь студенческий отряд? Студенческий отряд на нашем факультете есть. На сегодняшний день действующий строительный отряд «Батыр». На сегодняшний день они
Трудовой семестр проходит в Сибири. Вот выехали группа наших ребят. Это предприятие АНК «Восток нефтезавод Монтажстрой». То есть специализированный отряд, оплачиваемый. То есть непосредственно такой у нас БАТР-отряд есть. Отряд строитель, есть отряд благоустройства. Эти формированы, и ребята активно здесь могут принять участие и зарабатывать. Так, а от каких ведущих работодателей поступает к вам предложение по трудоустройству выпускников? Какую зарплату обещают? Заработная плата, я бы хотел сказать ребятам сразу, заработная плата для первооткрывателей трудовых книжек всегда бывает достаточно, как сказать, начальная степень заработной платы. Это может быть 30 тысяч, 35 тысяч. Для этого нужно показывать себя, для этого надо реализовать свои знания на производстве. В основном от этого зависит, формируется дальнейшая заработная плата. На сегодняшний день запрос глав архитектуры Архангельского района, глав архитектуры Чекмагурского района, ООО «Аквилон», трубопроводные строители приглашают на работу, производственно-технический отдел. У нас ряд министерств тоже приглашает на государственную службу наших выпускников. То есть в целом спрос на специальность есть. Вот буквально только что пришло вакантное должностное место, касается по направлению BIM-технологий, возведения создания программы продуктов в компании Аскон. Так, вот летом стало известно, что студенты могут отучиться за счет работодателей. А на вашем факультете это возможно? За счет работодателя обучения. Если работодатель действительно оплачивает, финансирует, в принципе, возможно такой договор заключить. Если работодатель заинтересован и нужен такой кадр-специалист, мы готовы подготовить такого человека. Так, а вот в чем преимущество вашего факультета по сравнению с другими? Преимущество нашего факультета заключается в том, что это полностью инженерное направление. Выходят специалисты с инженерным укладом мышления в основном. То есть это связано и с чертежами, это связано с расчетами, и по сравнению с отличием других наших традиционных факультетов отличается с этим. И объекты трудоустройства тоже как бы в какой-то мере имеет опосредованное отношение к аграрному сектору. То есть большинство наших выпускников работает, трудоустраиваются в промышленном, строительном, то есть секторе. Так, а вот считаете ли вы обучение на бакалавриате 4 года полноценным или лучше отучиться 6 лет вместе с магистратурой? Образовательный стандарт ФГОС есть так называемый. Это по всей Российской Федерации установлено, регламентировано одинаково. 4 года подготовки дает возможность полноценно получать те знания, образования, компетенции и получить соответствующие знания. И если этого недостаточно, можно свою продолжить в следующем ступени, это в магистратуре еще дополнительно 2 года. Можно получить образование по выбранному направлению подготовки. Так, ну и крайний вопрос. Планируете ли вы открывать новые направления подготовки на вашем факультете? На нашем факультете с этого года открылось и аккредитовали, уже государственную аккредитацию получили по направлению подготовки землеустройства. Мы приглашаем наших абитуриентов, которые закончили бакалавриат, все направления подготовки. Можем вас принять и зачислить в качестве магистрантов после первого высшего образования. И в дальнейшем перспективе мы думаем о гидротехническом строительстве в будущем году, открытии. Ну, остальные, те уже выше указанные направления, которые я вам уже озвучил, они будут сохраняться. Ну, Радик Плюсович, благодарим вас за совместный эфир. Желаем успехов в приемной кампании в 2020 году. Всем ребятам спасибо, тоже приглашаем. Приходите, приемная комиссия всегда открыта, декан факультета всегда встречает всех
и готовы всех проконсультировать и подсказать, какие направления возможно поступить и выбрать. Спасибо. Спасибо вам. Всего доброго. До свидания. Так, а сейчас у нас подключение со студенткой ФПС Анастасией Якимовой. Привет. Так, расскажи, пожалуйста, на кого ты учишься? Я учусь на направлении землеустройства и кадастры. По окончанию университета я научусь разрабатывать проекты по землеустройству и кадастрам, проводить межевание земель и недвижимости, налогообложение объектов, как сказал Радик Флюсович, фотосъемкой, земельно-имущественные отношения. Вот в таком духе. Так, а планируешь ли ты работать по специальности? Вообще на первом курсе, я прям помню, когда у нас завели в аудиторию, нам сказали то, что на 4-м курсе нас будут рассматривать работодатели, и вот. И, в принципе, мне нравится пара Миндибаева, я думаю, я буду по что-то вот в плане эксперт по оценке недвижимости, вот что-то в этой среде. Так, а вот что для тебя универ помимо учебы? Помимо учебы, вообще мне нравится университет в плане того, что я могу очень много чего сделать. Допустим, у нас есть ЦЕФ, я ходила на конференц, то есть я проводила мероприятия. Вообще, помимо еще могут заниматься танцами, кто-то вокалом, кто-то может ходить в фолк, рядом есть. Также есть Лига молодежной политики, то есть вообще как бы вариантов помимо учебы масса, то есть реализоваться ты можешь в любом случае и в других еще сферах помимо учебы. А вот какие условия проживания в общежитии? В общежитии, в принципе, все устраивает, все в комнате есть, это недалеко от университета, то есть мне не нужно никуда ехать. Ну, по крайней мере, мое общежитие вот так вот находится, то, что мне не нужно никуда, ну как, я утром могу встать и дойти до университета, а не ехать там, не обязательно мне нужно будет на автобусе. Тут еще у тебя вот спрашивают, ты на бюджете и большая ли стипендия? Да, я на бюджет поступила, стипендия, вот буквально сегодня пришла 2000, вот, ну, сами судите, большая, маленькая, на студентов хватает. Так, вот смотри, как ты думаешь, все ли возможности, которые дает университет, ты реализовала? Возможно, планируешь реализовать? Я еще не все реализовала, то, что преподносит университет, возможностей на самом деле очень много, то есть люди могут поехать куда-нибудь за границу и получить как бы там практику, или, допустим, у меня знакомая, она ездит уже 2-й год на практику в Сочи, по-моему, ну, Черное море, вот туда, то есть потом запускаются всякие проекты, где ты можешь реализовать себя. То есть, ну, очень много. Я не знаю, можно ли полностью все выложить, все реализовать. Вот. Ну, в принципе, на сегодня у нас все. Всем спасибо. Эфир мы сохраняем на данной странице в Инстаграме. А тебе, Настя, мы желаем успехов. Спасибо. Всем до встречи. Всего доброго. Спасибо. До свидания.